Всем привет, меня зовут Дмитрий, вновь наш канал, посвященный печному оборудованию, с вами. Сегодня мы решили познакомиться с очень интересным французским брендом печного и каминного оборудования под названием Richard Ledrов, который, кстати говоря, уже прекрасно себя успел зарекомендовать в Европе, прежде всего тем, что опыт его производства более 100 лет. Главным приоритетом при выборе камина, конечно же, является качество и надежность, но не менее важной также является и эстетическая составляющая, которая в дальнейшем позволит нам наиболее эффективно и естественно сочетать дизайн камина и интерьер нашего дома. Как раз таки в данном случае компания Richard Ledrov прикладывает максимальные усилия, чтобы в их продукте сочеталось и качество, и надежность, и, конечно же, дизайн. На европейском каминном рынке компания Richard Ledrov занимает имиджевый, или как его еще называют, премиальный сегмент. Стоит отметить также, что по французской хартии качества компания Richard Ledrov набирает 5 звезд из 5. Но чтобы наши слова подтвердились и мы все это сами увидели своими глазами, я предлагаю нам уже пройти к нашему сегодняшнему камину. Мы поговорим о спецификациях, об особенностях и, конечно же, его сегодня растопим. Ну что ж, пошли. Ну что ж, дорогие друзья, как раз таки сзади меня находится камин компании Richard Ledrov. Все мы знаем, что камин состоит из двух частей, это облицовка и топка. Мы сегодня о них подробно постараемся поговорить. Значит, в нашем случае топка серии 5101, а облицовка называется Boissier. Я надеюсь, я правильно произнес это французское слово, но в любом случае на экране своем вы это увидели. Значит, первое, о чем мы поговорим, это, конечно же, об особенности камина, о материалах, которые используются в облицовке и топке. А уже потом мы постараемся разжечь наш камин, посмотреть на игру огня и на тот функционал, который нам предоставила компания Richard Ledrov. Сейчас мы поговорим о материалах, из которых выполнена облицовка. Значит, это дерево экзотической породы под названием Ирроко, и по утверждению ее производителя по плотности своей превышает даже дуб. Далее это огнеупорный кирпич и золотистый итальянский камень. Сверху нашей облицовки мы видим вот такой вот короб, который выполнен из огнеупорного гипрока, внутри которого изолирован специальной фольгированной базальтовой ватой датского производителя Rockwell, которая выдерживает температуру до 1000 градусов. А топка наша выполнена из трех материалов. Это, конечно, жаропрочное стекло, это котловая сталь и чугун первичного литья. Стекло на дверце имеет специальную призматическую форму, которая должна, и не только должна, действительно преломляет огонь. Это очень красиво смотрится. По всему периметру стекло отдекорировано вот такой вот специальной золотистой рамкой, которая, кстати, бывает несколько вариантов. Бывает, как в нашем случае, золотистая, также хромированная и просто черная. У нашей сегодняшней топки, кроме всего прочего, есть очень интересная особенность в виде двойного открытия дверцы. Значит, стандартно это верх, очень удобно и практично, и техническая горизонталь. Топочная камера у нашего сегодняшнего камина трехконтурная. Вся внутренняя часть выполнена из чугуна, за ней идет котловая сталь, а уже потом конвекционный кожух. Задняя стенка топки отдекорирована вот таким вот симпатичным изображением саламандра. Кстати говоря, именно саламандр является символом компании Richard Ledrov. Чтобы поговорить подробнее о процессе горения, сейчас мы от нашей топки отойдем и подойдем к точно такой же, только не находящейся в облицовке. Ну что ж, дорогие друзья, сегодня мы решили проэкспериментировать и заснимем топку изнутри. Я думаю, таким образом мы подробнее сможем рассказать о схеме покидания дымовых газов, собственно, из топочной камеры. Сейчас буквально на ваших глазах я непосредственно закрываю шиберную задвижку, которая в нашем камине называется клапан байпас. Что же происходит с теплом при ее закрытии? Кстати говоря, вы, наверное, уже заметили две появившиеся такие схематичные картинки, на одной из которых непосредственно показан путь выхода дымовых газов у нашего камина, а во втором случае у обычного, в принципе, у обычной топки без каких-либо опций. В
Вполне естественно, что когда мы перекрываем путь дымовым газом, то их концентрация в топке многократно увеличивается. Первое, что происходит у нас, это их отражение непосредственно от дефлекторов, вот этих двух, которые я сейчас трогаю. Они называются дефлекторы THR. Сделаны они из нержавеющей стали снаружи и отделаны вермикулитом изнутри. Далее газы устремляются вверх и упираются в верхнюю стенку, непосредственно потому что шибер мы закрыли, и они просто не выходят в дымоход. Значит, и отражаются обратно вниз. Благодаря вот этой перфорированной пластине стальной вторично дожигаются с помощью горячего воздуха, который вот исходит из этих отверстий небольших, и покидает топочную камеру через вот эти два выхода. Таким образом, при закрытии шибера происходит удлинение пути выхода дымовых газов и их вторичный дожиг. В принципе, в таком случае КПД топки многократно возрастает. Ну, раз уж мы снимаем топку изнутри, то, пользуясь случаем, хочу показать, за счет какого отверстия попадает у нас кислород внутрь топочной камеры. Во-первых, вот с помощью задвижки, вот это я это контролирую. Значит, это все находится под колосниковой решеткой, которую мы сейчас сняли. И вот видим вообще самый низ нашей топочной камеры. Ну, повторю еще раз. Господа, значит, перед нами топка сверху, и мы видим вот такие вот закрытые два отверстия и два открытых. Вот как раз таки вот эти отверстия и нужны при подключении гофрированной трубы для отвода теплого воздуха в другое помещение. Вот, собственно, как они выглядят. И вот это у нас выход на основной дымоход, диаметр которого 200 мм, а диаметр вот этих патрубков для отвода теплого воздуха 150. Теперь несколько слов о габаритах топки. Ширина 970 мм, глубина 617 и высота 1928 мм. Номинальная мощность топки 13 кВт, максимальная 26. Весит данная топка 380 кг и способна отопить помещение до 390 метров кубических. Разумеется, облицовка обладает своими габаритами, и они следующие. Ширина 1790, глубина 850 и высота 1330 мм. Весит данная облицовка 620 кг. Значит, когда весь день ты снимаешь обзор на печь или камин, то желание разжечь с каждым часом становится все больше. И вот сейчас как раз таки настал тот момент, и мы начнем с бумаги. Потом заранее приготовленные щепки, чтобы все это дело у нас быстро схватилось огнем, и мы не тратили время. Значит, забыл сказать то, что данная топочная камера обладает функцией антидым, которая означает, что при интенсивном огне, если мы откроем дверцу, в помещение дым не пойдет. Значит, потому что он будет засасываться наверх активно при открытой шиберной заслонке. Так, еще чуть-чуть, но в принципе разжигаем. Что ж, наши щепки разгорелись уже, я думаю, самое время подложить больших нормальных дров и посмотреть на красоту огня. Вот, мы видим, что дым там, в помещение дым не поступает, как раз таки вот эта система антидыма работает. А вот над топочной камерой располагается вот такой вот регулятор, который, если мы покрутим, включим функцию чистое стекло. И теперь его не видно, и она у нас включена. Также стоит отметить, что наш камин имеет специальный модуль ИНР, который позволяет подавать воздух в топочную камеру из альтернативного источника, например, с улицы. Таким образом, мы становимся независимы от вентиляции в том помещении, где наш камин установлен. Буквально над моим правым плечом находится черная решетка, через которую у нас выходит горячий конвекционный воздух. Ну, о конвекции мы говорили уже много раз, поэтому о ней останавливаться и подробно говорить не будем. Собственно, данная решетка находится как справа, так и слева у данного камина. В данный момент наша топка находится в режиме пассивного горения.
Мы видим, что огня не так много, наши дровишки тлеют потихонечку. В ближайшие буквально секунды я переключу в интенсивное горение, и мы посмотрим, что изменится. Ну что ж, наша топка переведена в режим интенсивного горения, и пламя стало действительно появляться, и опять наши полежки вспыхнули. Что мы будем делать дальше? Я думаю, заложим мы сейчас топку максимально дровами и будем наблюдать, лицезреть, так сказать, красоту огня. Ну что ж, дорогие друзья, наш съемочный день подошел к концу. Сегодня мы познакомились с очень красивым и интересным французским брендом Решали Дров. Как мы и в самом начале сказали, что в нем сочетается и качество, и эстетика. И действительно это так. Большое спасибо мы хотим сказать компании Домотехника за то, что предоставила нам все это каминное оборудование. Ну а вам, дорогие друзья, спасибо, что вы нас продолжаете смотреть. С вами был Дмитрий, наш оператор Иван. Не забывайте подписываться на наш канал. Всем пока!